Привет, дорогие подписчики! Всем здорово! Сегодня я задумался очень интересный вопросом. Могут ли самые крутые, скажем так, ну, самые крутые чел в турнире, например, как такие вот, пережить атаки атаки? Проверят только их двоих, или не самые грозные. Эррор, эррор, эррор. Чувак, думаешь, что я четыре. четыре? Наглость. Жалкий. Зараз я вам покажу небольшой фокус. Хопа. Я уже суту могу вот так вот чисто сделать. Я уже суту могу сделать, это я. Ну. я уже тупо могу вызвать подкрепление. Я уже могу за 30 а давайте, если все было честно, то я так уже бы дам их шанс. Хопа. Я сам... Я сам вертела. Йоу. Я друзья, я зараз напоминаю себе Санса из Его так само же не уловить и не поймаешь. Хотя, она может в Грифона все выйти? Ну, Хаски Рекса может быть, кстати. Это я знаю. А, він... а она в Грифона может все выйти, или нет? Мне просто такие жалкие, я не могу, мне их даже хочется пошевелить. Хопа На Ай-яй У я нашел КТ Ай-яй Не, не знаете ли, быть королевским мечником тоже довольно-таки прикольненько Я королевский мечник, меня не понимаешь. Да я забыл, что я на мечнику можу делать джамп. Не, ну... Так, так ну, я же... не хотел. Ну, ладно, я не хотел на мечнику джамп делать, конечно, что же ну-ка, проверочка, тестовая проверочка И тей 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 -те -те. Ось, егерц герц Так, хорошенечко. И давайте, чтобы все было по-честному. Так, скинчики поменяем, поменяем скины. Так. Ось. А на выйти все. А так я понимаю уже. нормальные человеческие вещи. А то такие ощущения не вы такой бомжах. Вс, теперь называется все. Теперь можно сказать, что я полностью фу. Ну и в принципе, так, так, так. Мне им понадобится всего всего один меч. Я уверен в своей победе, ты не поверишь меня. Видишь, что такое каждое все время. А вы знаете, что? <laughs> это тупо рывок. Это... Погодите, а как я его рубил? <laughs> Йой, это рывок погибли. Все, короче, я понял. <laughs> я не могу, конечно. Я, конечно, не могу. Да, yeah, да. Yeah. <laughs> Не, если честно говоря, то все реально, мне кажется, слишком уж читерно. А по крайней мере, все честно. Мне просто любопытно. То есть, по факту, я могу призвать почти что у кого угодно. А вообще, я смогу прямо кто-то а, Вот это вот, экса. Да, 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 -де да, -де да. Я такой-то, такой-то чувачок. хоп, хоп, хоп. Я их всех перебил просто. Мне кажется, у меня трошки урон завысокий. высокий. так сто. Йоу. перелет. йоу, я реально говорю. Я хочу просто здесь стрибка попасть. Мне просто не попить, а я попасть, а что я попасть? Я с прыжка в любом случае крытую, получается. А в любом случае с прыжка критую получается. Это уже, кстати, давайте таки забавненько. У меня такие которые качать тупо. Знаете, что друзья, я королевский мечник. Меня не победить. Вампир какой-то там. Какой-то жалкий вампир. Думаю, что сможет победить меня королевского мечника. На! Э! Этот фикс не стестирует за один удар. Это что такие? Хопа. Хопа. Вот ось это вот, я понимаю. Я просто боюсь сейчас на новый хит, я Это было близко до того, чтобы я статую их просто разрушил. Ой, ой, ой. А, тут мои четыре... Все, теперь я не уничтожим их. Хупа. Well, well, well. На вам рывок! На печень! Никто не вечен! Чая! Я напрыгивал в джедаи, после чего ушел, после чего сделал рывок! Ну а что я постоянно перелетаю, объяснить? А Ну-ка, друзья, все, я, я уверен, я джедай. Хопа! Стоять! Катя, а я на, коснусь, хоп! Хоп! То есть, как бы, я сначала прожимаю, а оно реагирует не сразу, то есть я могу делать еще мини-рывки. Я сейчас статую просто типа бомбично разнесу. Да друзья. Самый великолепный разнос статуи. Ахай! Блин. Попытка дубль, дубль 2. Вы видите, они видели. Дубль 3, вы видите, не видели. Дубль. Три, видели. дубль... Без дублей. На! No! Вау, чувак, полегче, полегче. Полегче с обороной, дядя. Куда? Рывок, рывок. И вот так зажимаем. Чё ты мне сделал? Зе... Алло, куда я призываю новых? А на борзе ли ты случаем? Йоу. Забавный факт, друзья. Факт, так что буду стоять прямо впритык. Когда его не не сможет стрелять, да? А цариф не обходи, они просто тупо попадают. Забавненько. Опа. Ну и давайте в лютого разноса их статуї Габела. Я вас умоляю. Дайте мне уже попасть просто. Дайте мне просто попасть. Наконец-то. Не, ну это реально. Царя... Опа, ча Да, что, друзья, я так подумал. Хватит быть королевским мячником. Пора получить королевский способности. Правда, и способности спасоносец в там, конечно, не так. Но я буду королевским огненным спасоносцем. Блин, я говорю? Ладно, окей. Хоп, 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 хоп. Куда вы, жалки? И утро четыре. Опа, все, давайте, Вася. Йоу, он буквально боится, что бо он ничего не может сделать, он руды даже не думал. Ну ладно, давайте, давайте ему дамо шанс, давайте дамо ему шанс. ну сейчас гоняю за новым копьем. Он за новым копьем. Ты типа на стике жалкий. На, просто башкой. Хоп, неуловимый санс из Undertale. Эй, эй. Да не, ну все нечестно. Ну ладно, давайте так. Давайте, чтобы все было честно я зараз вырублю суперскорость и выдам ему чуть-чуть, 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 такую манюсенькую, чуть-чуть, чуть-чуть, давайте вот их, вот, например, ой, я себе выйду. Блин, я себе случайно выдал. Ай, я себе случайно выдал. Ну, ладно, давайте ему тоже, пожалуй, -то таких чуваки. Ну, это у нас те, этих я знаю, этих я тоже знаю. Ой, все, эти. О, какой... Ничего себе, он уверенный. А ты не припух, чувак. Я тебе уже дал другой шанс, а ты сразу на меня контратачить. На, просто. А вот на руке, когда хаец, ты. Вину грифона слышу, забавненько. На, просто. Ну, давайте. Ну, ладно, давайте же я ему шторшечка шансик дамо. Ну, давайте ему же дамо один шансик чисто. Давайте я ему призову... Вот этих вот таких, я наверное, не знаю, что они Кого я ему... Я его булавщики призвал, серьезно? А, я его призвал зо... золотого лучника. И хилку. Ну ладно, короче, давайте просто стена погибли. А чуваки у вас же тупо ні не шанс спасать. просто стена погибли. Ну ладно, давайте им просто поможу. Кого б мне не жалко им дать. Ну вот давайте, я не знаю, кто у Я йому просто кучу золотых лучников Ну Живый, чувак, видео скучный. Я ему гигант еще дам. Чуть-чуть маги. Совсем чуть-чуть от всех, вот а так. Капелюсечку от всех, вот а так. Капелюсечку, от всех, вот так. за спавнер. Да, цемент за ничего себе. <свист> ну все, вам не надоело пошли, пошли, пошли. А не я чуть чуть на бессмертие сбыл это И, okay. и давай точно КТ тоже продаем. КТ у в КТРЕ. Катарцев вполне себе честный диск, скажите. Я же не знаю, сколько мне там честный, а я лично вспомнил. А, стоп, тюк. А ч, я, я вроде включить. А, точно, уже нельзя отключить. Ну, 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 кстати, причем видимо, уже за самостоятельно не заспавнил Гарифона, что тоже думаю, неплохо, скажите. На, просто тебе жалко. слишком жалко. я просто жалко этого чувака. Я на турнире уже перемиг почти что всех. Боже мой. Хаски Раекс на привыкли жаль нема. Проте и другие претенденты чувак в очках, и вот этот ниндзяга. Я понял, когда его уже он был бешеный бой. Так, так, так. Что ж, хорошо, в принципе. Давайте логичненько подумаем. А давайте, если прямо из хода так чисто помогу. А типа стоп время шос таке. А це, типа гігант. А це, типа я, який зараз піде. Урон максимум. Ну ладно. Урон давайте щось чуть, -чуть А ста що це? А, це я врагам урон тільки Сейчас понял. Так, це сюда. Це сюда, це сюда. Хей, дядя, делаем рывочек. А ну, как говорится. Катя, Качать без бессмертие его на выключу. Йой! Санкт из не может погибнуть, это главный герой. На! Блин. Я круто, конечно, робить за него такие наскоки. Ставьте лайк, если вы тоже хотели увидеть так в оригинале. Для что, друзья, я убью статую из прыжка, вы сегодня не увидите. Так, готово. Теперь я жалкий шахтарь. Да? Но нет! Знаете что? Я величный. Прямо сейчас призову им подкрепление. Я понятия не маю, кого я им там призвал. <свят> Ситуация вышла из-под контроля. Прием, прием. Ситуация вышла из-под контроля. Вызываю подкрепление. Вызываю подкрепление. <свят> Мама миа. Они мене прибили. Я им включил чит на Ну а ты вам Чувак, ты что за мене? Красавчик вообще, на, на Ты не за мене, жалкий предатель Ну раз нет, тогда Пути нет. А пути... А я не могу рубить рывки, не Ну-ка, сейчас, тушку да? Не, а вообще я могу рубить рывки, че нет? А я не могу, ты персонаж не может рубить рывки. Обидно, так как... Ну ладно, такие я принесу по старинке. Разнос. <класс> Аплодисменты. tem umas quartas de final, da, da, well, well типа я как бы, серьезно, вы такие жалкие, О. Йо, вот а это уже, честно, честно говоря, так я себе. Хей, чувачок. Чувачок, Иванчела! Ай. К счастью, даже на такие скорости я все равно имею грамотную. На просто, а теперь знаете, что нужно Из прыжка кильнем статую Скорость максимальная На! В смысле, мне грани не хватило? На! Да, ну это прям очень легко, скажите А вот в принципе и он, самурай Не люблю я его, честно говоря Але знаєте, що друзі? Зля... Давайте уж сразимся по-чесно. Я пожалуй... Візьму собі головний племена Льодові Еліту. Еліта не имеє... Льодова еліта не имеє ніяких способностей. Забавненько. Тепер я, ледяний воїн. Да. Ну, в принципе, и... мачете прокачают до кинжала. Все сюда. Все сюда. Ледяной шахтар с подпульчик. И так уже все, вот, вот. Готово. Хоп. Пожалуй, Хаймаля на фортресе стоять мои не бой. О, вы такие жалкие. Это даже на максимум какие возможности с тем цим... с этим уроном. Ну, давайте. Вот, блин. А, блин, это же не мои изминки. Требовалось костяное племя брать. На. А знаете что? Я уже с просто на изи. На, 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 на. Я даже не успел посмотреть, что у него за особенные приемчики. Печально. Давай, xx 1 я верю. И Хаски Рекси тут -то тоже нет. Ну, блин, Катя какие-то есть. ХХ тоже в рейтинге не их этих Кати. Катей. Виллоу. Че, кто то у там Я то что тут за скины и прямо зараз друзья мы купляем костяшки хоп костяной костяной я сказала, я сказала, костяной я сказал я сказал костяной вот этот Макс косой, конечно ё вот Макс косой, это реально имба имбище я бы сказал мне только что косави такие лица Ну, це ну, в принципі, якраз перемоги в цей турнір, я і закінчу. Well, well, well. Wow. Вау, вот такі. От так от. Хопа! <ривіт> <ривіт> не оставив противнику ні шанса. А я забув просто... Я, чесно говорю, друзі, не я просто забув цю про урону відключити. Я просто загусь цю перерон включити через що. У мене непосредственно говорять, що це капелюсечку там. Чуть-чуть вагнулось. А скільки у мене урон? У мене урон половина всього і цього вже встати, з одного удара знести. Слухайте, так, який це має ще бути урон? Який це урон на максимальному. Давайте просто перевіримо. Я просто вчера закину копья, я знаю, що куп'я урон дуже здоровецький. Так, чувак, чувак, где чувак, где чувак, Вася? Куда это мы? Вот 70 тысяч в спину. Йо. А! а, я забыл. Не, я, не надо знать, что это уменьшит. На, на, на. Все, это мои зомбаки. КТ уменьшаем, и урон тоже, в принципе. Потому что я реально трошки сделаю урон слишком большой. А, их добил огонь статуи. Знаете, друзья, вот так, вот, вот так жалко. Вони такі жалкі просто. Я не могу. Ви знаєте, що, Доб'ємося все списа, яким я промазав. А вони реально від огня погибають. Е, а я теж от огня погибаю. Вася! Тут ця пристройка на... не надо нікому. скоро я хочу... Да, фу. А це зараз реально було б вискати, тому що вона чуть-чуть огнем не уничтожило. Це було б зараз обідно. Опаче! Крутой чувак! Я бы как я называю скейтбордист. А. Скейтбордистов мы не любим, как Скейтбордистов я не люблю. Так задавай это пройти за весь этим капельку урона. Даже качать не будет толком. Ага, угу. Ну да, это что-то так вот так. Я еще что -то. Йоу, блин, убрать. Вот, всё. Эта парочка, в принципе, и Эта парочка, в принципе, ещё нормально. Йоу, просто изничтожил! Нет, Йоу, просто давай, так и Йоу! Уран, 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 уран! Нерфим, нерфим, нерфим! Что-то я, трошки, реально переборщил. Щось, шо... Ні, реально цих зомбаків воно дуже сильно не кручується в реальність твої звичі, так. Жаль, що я сам зомбаком не можу, так там було прикольно. Хоча я можу призвати, звісно, що що кого угодно. Давайте я щось чисто варіння стопну. І спробую, наприклад, приміру, якогось зомбі. От давайте, наприклад, ось цього. От. Я знаю, що він дуже сильний. Якщо я е правильно, так? Да? Ні. Nee. Получається, це те, що вище. Оце. Да? Да. Це у нас класика Гігант. А це у нас має бути щитовий Гігант, де? да? Да. Абеся, щитового гіганта, йде хто? Іде легендарний. Іде класика капітан Воу. Я головний герой, друзі. Все, я головний герой. А смотри, просто любопитно... Вот <laughs> просто бешено быстрый да. да, даже не знаю, даже не знаю, кто без них врет, Даже скорость ну скорость им, дамо мочу чуть чутью скорости им, дамо, конечно же. Да. с этим тем читом так и бывает? Так съел, мы не короче в думаю, так не, мне кажется, мне уже, сука, не исправлять. это уже... Хотя ладно, давайте я там там шанс. Опа. Оп включаем. Э, дядя, ты, ты куда так разогнался, дядя? Ты куда так разогнался, дядя? Погодите-ка сейчас, друзья, я как поговорю. Бы Тогда, в принципе, я убираю КТ ставлю бешеную скорость. Ну, давайте какие-то совсем убирать. Чтобы все было по-честному. Ну, до сих пор не может ними справиться. Тут молния бьет. Все бей происходит. они не воюет. Ой. На эту же орда мечники здоровецка на Не, а что, они реально справится? Не, они не... он реально что справится? Не, они не справится. Он не справится. Майдан, а там Это на хп. Блин, чип на хп тоже включили, оказывается, бух. А, так мы же тоже пузырь не убиваем. Давайте я врагам тоже выдам урон. Да. Он просто пролезть, провозит здоровый КП. Но no, я не позволю тебе победить. Ты мелкая лживая собака. Ммм, я ему соболезную. <свас> а Вин старался, будем, будем честными. Вин старался. Что, в принципе, начнем и заканчивается мое видео. Да, в принципе, все хай меня стоит турнир, мало ли. Аскирайс тут не Ну, все, за просмотр. Всем пока.